В Коми впервые закупили 500 доз вакцин от ротавируса. На бесплатную прививку, которая пока не входит в национальный календарь, могут претендовать прежде всего многодетные семьи. Но многие мамы пока с осторожностью относятся к этой инициативе. А зря, говорят инфекционисты. Ротавирус с каждым годом протекает все сложнее у детей. Виктория Палкина о том, почему стоит воспользоваться такой возможностью. Золотое правило вакцины от ротавируса – успеть до 8 месяцев. Такую профилактику начинают уже на 8-й неделе с рождения. Совмещать ее можно с любыми прививками по национальному календарю. Не требуется здесь и особой подготовки. Практически нет и побочных реакций. Вакцина безболезненно получается, на вкус она очень сладкая у нас. Это просто капельки получаются у нас. Это не инъекции, там игл, шприцов никаких нет. Там уже готовый раствор, вскрываешь, получается. И также капельками отдаем ребенку. За последние 3 года заболеваемость ротавирусом в регионе выросла на четверть. В 2022-м таких пациентов было 1076. И это только официальная статистика. Многие легкую форму заболевания переносят дома. К медикам не обращаются. В группе риска дети до 2 лет. Им особенно нужна дополнительная защита от живучего и коварного вируса. После вакцинации иммунитет у детей к вирусоносительству и выработке иммунитета 100% на 1-м году и на 2-м году после вакцинации около 88%. Вакцинация также она предупреждает осложнения от ротавирусной инфекции. Сегодня в стационаре Республиканской инфекционной больницы 5 пациентов с диагнозом ротавирус. Все случаи подтверждены лабораторно. И, как говорят инфекционисты, все чаще стали встречать тяжелое течение заболевания. В последние годы стали появляться сведения, что ротавирусная инфекция – это не только кишечная инфекция. К сожалению, это совершенно незначительная верхушка айсберга того, что происходит в организме ребенка при инфицировании ротавирусом. А это и миокардиты, уже описаны, и энцефалиты у детей, это и длительное затяжное течение лактазной недостаточности, малабсорбция. Ну и, конечно, само обезвоживание, которое характерно для детей раннего возраста до 2 лет. Ротавирус – гроза всех дошкольных учреждений. Именно он, по статистике, становится основной причиной введения карантина в детсадовских группах. Помимо классических путей передачи для кишечных инфекций, современный ротавирус освоил и воздушно-капельный путь. Он очень устойчив во внешней среде. И тем, кто остался сегодня без вакцины, один совет – личная гигиена. Но даже в стерильных условиях невозможно на 100% избежать заражения. Виктория Палкина, Ксения Мишарина, Роман Кирпа, Алексей Паршуков, Павел Лагутин, телеканал Юрган.